Ребят, еще одна квартира в Доброгороде. Здесь мы уже ведем тоже чистовой ремонт, монтаж обоев, уже оклейка происходит. Смонтировано напольное покрытие полностью везде. Здесь мы декоративными рейками заклеим, обои сейчас сюда нанесутся. Натяжной потолок останется, коридор, санузел уже в плитке, щиток здесь попроще. Здесь у нас кварц-винил другого цвета. Здесь и на балконе. То есть сейчас полностью заклеим обои, потом плинтуса, и останутся здесь натяжные потолки и межкомнатные двери. Все, эта квартира тоже будет готова. Пойдем дальше. Здесь.